Мы уже неделю реально не играли, если не больше. И вот сейчас я типа просто отдыхаю душой и телом, потому что все заебало. Тем более мне этот сайт, он очень нравится, в отличие от Интермафии, где все постоянно типа очень серьезные, скучные. Если ты Мгм. понимаешь, о чем я. Да, я понимаю. Автодистракшн там в твоем чате оправдывается. Да? Подписался опять. Да. На самом деле я не стал просто на нее гнать, но она так плохо играет, типа. Ну, типа, не в этой игре вообще, вот когда мы с ней были мафией, я так расстроился из-за всего этого. Мне, конечно, глюканул интерфейс,